Новости Богородского района. Богородская43.ру. В четверг в селе Хороши была аварийная ситуация, на водопроводе лопнула чугунная труба и часть села осталась без воды. Сегодня оперативно эта утечка была устранена, благодаря, конечно, тому, что у нас сейчас есть собственный экскаватор, есть бригада для аварийных работ, поэтому аварийные работы производятся гораздо быстрее и оперативнее.